<связывая> <связывая> я всегда ставлю задачи самые высокие, поэтому, конечно, сейчас обидно, но тот матч, который и тот турнир, который сложился для меня, э, если честно, то сложно э, как бы даже представить, что я даже стою с этой медалью здесь. Наверное, один из самых моих тяжелых матчей. Э, и, конечно же, хотелось взять эту медаль и приехать не с пустыми руками. Я очень устала за эту неделю психологически. Очень тяжело было играть в жару. У меня матчи все были практически три часа, поэтому было, было экстремально сложно восстановиться физически. Конечно, я всегда говорила о том, что для меня Олимпиада всегда важна, и всегда, когда я играю за сборную это всегда для меня в приоритете. И всегда старалась подготовиться и отдаться на все сто процентов. Я здесь всего на один день, дальше мне нужно будет готовиться к дальнейшим соревнованиям. Я уже уезжаю на американскую серию, и US Open будет уже через четыре недели. Конечно, я хочу играть в Париже, следующую Олимпиаду. Поэтому я отыграю этот год, и дальше мы будем садиться с моей командой, обсуждать планы, обсуждать задачи на следующий год. Поэтому тяжело сказать для теннисиста эта Олимпиада немножко стоит в стороне, потому что есть очень большие турниры, большие шлемы, которые также очень важны для любого теннисиста.